Добрый день, ребят. Значит, есть у нас вот такой автомобиль. Называется Шкода Скала. Вот, с мотором 1.6. Атмосферником. Вот там капот поднят, видать. Вот. И на автоматической коробке гидротрансформатор. Не DSG, не гидротрансформатор. Значит, машина супруги. Я начал на ней, немножко там проехал. Какой-то мне не понравился вот такой стук в руле. То есть она его не замечает, а я вот так вот подергаю. И в ходу тоже он был. Ну небольшой такой, но неприятный. Значит, обратились, как всегда, на сервис. Подняли ее, там, мучили, лазили. Все нормально. Ходовая в норме. Но неприятность осталась. Сегодня решил это дело сам посмотреть. Вот такой моторчик. Вот такая машинка. Вот. Поспорился в интернете, посмотрел. Регулировка рулевой рейки. Значит, поджимается там на одних машинах одна гайка, на одних машинах две гайки. Все воговские, то есть ваговские автомобили, рейки регулируются. Но почему-то наши мастера об этом либо не знают, либо боятся, либо не хотят. Пришлось все это делать самому. Сейчас я спущусь в яму, покажу, где находится эта гайка именно на скале, именно на вот этой модели, модель 2020 года. Вот. И давайте посмотрим, потому что я ее еле нашел. Полез я в яму. Так, ребят, вот я в яме. Вот так эта скала выглядит снизу. Вот она. Вот она, вот она, вот она, вот она, вот она, вот она. Значит, у всех машин Лага, Шкоды и все остальное. Вот рейка. Вот рейка. Вот пыльнички. У всех машин почему-то гайки находятся вот здесь, в торце. И вот за одну из них неудобно там было доставать. Люди чудят там ключи, там что-то переваривают, переделывают. В этой же пришлось эту защиту я снял. Пришлось снимать и следующую, вот эту защиту. Вот. Гайка почему-то находится, ну, по ходу автомобиля сзади. Сейчас сюда доберусь. Ой. Вот она. Вот она. Вот она, красавица. Вот. Там в середине у нее еще такой резиновый. Такой резиновый, не знаю зачем. Он пыльник, наверное, был надет. Но гаечка, вот она регулировочная. То есть у всех машин спереди, а здесь что-то сзади. Пришлось снимать, я же говорю, еще одну защиту и найти ее. Все-таки она есть. Она регулировочная, но обратите внимание, какой ключ там. Ключ там черт ногу сломит. Какой-то 20-гранник. Звездочка какая-то непонятная. Вот. Сейчас я вылезу, покажу, какой я изготовил ключ, чтобы это подтянуть. Вот, ребят, изготовил я такой ключ. Значит, с чего я изготовил? С обыкновенного ключа, там 30-32 был, по-моему. Когда-то делал вот такой съемник. Давно уже. То есть одну сторону я отпилил раньше. Теперь вот отпилил второе. Обратите внимание, как заточены вот эти штуки. Вот. Вот это, вот так оно вставляется в регулировочную эту гайку. И здесь воротком, вот так, воротком мы его проворачиваем. Вот. Ничего сложного. Единственное, что мне было сложно, это прострелить вот эту дырку. Сверло сломал, потом маленьким немножко раздолбал. Но если кто-то будет делать, я думаю, даже не надо так делать. Вот так вот привариться. Вот так. И все будет нормально. Я что-то думал, там крутить придется больше. А там буквально, не знаю, градусов 20. Вот так. Сейчас мы замеряем точно. Вот.
где-то 29 миллиметров вот здесь. Ну, конечно, можно сделать с любой пластины, но у меня как раз такая удобная получилась. Здесь болгарочкой сточил. Замерил штангелем там гайку, но первый раз не угадал, не вошло. Пришлось немножко Я 30 что-то у меня получилось. То ли губки штангеля залезли глубже, здесь же они острые. Немножко подправил. Все, сейчас пойду еще раз в яму залезу, покажу, как он там вставляется. Крутить, конечно, не буду, потому как уже все нормально. Вот я его вставил. И теперь воротком вот то отверстие и крутим, куда попало. Становится он в любом... Дело в том, что не залезешь и рукой, чтобы вам показать. Он становится в любом положении. То есть он в эту звездочку входит, в дырочку вставляю вороток и немножко проворачиваю. Вот такое вот нехитрое приспособление. Руки не сильно влазят. Сейчас я его выйму, вставлю другой стороной. Вот теперь я его так вставил. То есть становится он, ну, как вам удобно. Как удобно крутить. Потому как тут место не очень. Только рука вот залазит моя и все. Вот так. Вот, вынимаем. Вот он, красавчик. Вот он. Хочем так поставим, как удобно. Ну, я же говорю, можно было, наверное, то отверстие не сверлить, а ставить. То есть приварить какую-то арматурку, и было бы хорошо. Вот я его опять вставил. И проворачиваем. Проворачивать много не надо. Немножко, но я говорю, градусов 20 я провернул. Вот. И все, никакие звуки. Только что выехал, проехал, машина пошла опять мягко, нигде ничего не дернет, нигде ничего не хрустнет. Все, ребят, может, кому помогло. Ставим лайки, подписываемся и исправляем свои автомобили сами. Всем пока.